Привет! С вами Ярослав Данильченко и в сегодняшнем видео мы заканчиваем наш мини-курс по профессиональной съемке и обработке. Мы разберем обработку мужского портрета на примере двух планов, крупного и полноростового. Открываем снимок в Photoshop и делаем базовую чистку. Инструментом клон штамп убираем некоторые детали. Тут мы используем очень полезный прием – частотное разложение. Суть его состоит в том, что работа с деталями идет в двух частотах – низкой и высокой. Это позволяет не терять детализацию и смягчать тоновые переходы. С его помощью мы правим рельеф лица, используя инструмент Patch Tool. Чистим детали, которые не удалось бы корректно удалить на первом этапе. Например, тут мы убираем синяки под глазами, при этом не теряя текстуру кожи. В этом слое работаем кистью с жесткими краями. Обратите внимание на изменения. Далее подчеркиваем рисунок зрачков и контрастим бороду. Для этого на прозрачном слое в режиме Overlay мы обычной кистью делаем акценты. Немного исправляем дефекты объектива и с помощью Liquify чуть правим нос и прическу. Ну, тут важно не перестараться. Теперь отделяем модель от фона с помощью Magic Wand и уточняем края с помощью Select and Mask. Проходимся кистью по краям для более четкого выделения. Создаем любой фон под этим слоем. Добавляем контраст и корректируем цвет, используя Channel Mixer через Overlay и кривые. Теперь переходим к полноростовому портрету. Я сфотографировал нашего арт-директора Сергея в студии, в рабочей обстановке, и мы получили живой жанровый портрет. Вначале показываем проблемные места на фоне, которые можно почистить, и делаем небольшие корректировки. Делаем фотографию теплее, скорректировав цветовой баланс и добавив контраст через кривые. Добавляем градиент, чтобы немного затемнить края фотографии. И это даст нам больше акцента на модель. Локально ослабляем действие слоя с градиентом в темных участках. Достигаем нужного контраста в фото. Немного поднимаем точку черного для смягчения контраста в темных участках. На этом этапе важна калибровка монитора, о чем мы говорили раньше. Немного проявляем информацию в темных участках, для чего вытягиваем детали на черном флаге и на кроссовках. Итак, мы проработали в редакторе две фотографии и на этом заканчиваем наш небольшой курс по съемке и обработке. Поскольку я предметный фотограф, большей частью мы работали с предметами, но и не обошли внимания модельную съемку. Спасибо за внимание и надеюсь, эти видео были вам полезны. Сцена один, дубль один. Привет, с вами снова Ярослав Д. <laughs> Стоп. Сцена пять, дубль один. Черт. <laughs> <laughs> не могу на это самое смешное, то, что я снимаю, чувак. <laughs> Сцена один, дубль три. Привет, это Ярослав Данильченко и мы на втором занятии курса по мини-фотографии.